Добрый день, ребята. Посмотрите, что творится на улице. Офигеть! Я поехала домой. Посмотрите. Прямо с ног сбивает вообще. Вот это погодка. 22 января. А вчера прямо. Вчера у Максика день рождения было. Ну, мы маленько поужинали. Ой, ребята, так тепло вчера было. Посмотрите, стеной идет. Ой, какая красота. Ну, не холодно. Не холодно. А я сейчас иду вот туда, к направлению сельскому рынку. И зайду в семенной магазин. Смотрите. Вот это да. Ой, погода буйствует. Ой, какая красота, ребята. Вообще. Смотрите. На дорогах лужи. Видите? Вот там немножко подмерзло. Машины проехали. Видите, посмотрите, прям голимые лужи. А я, друзья мои, иду вот в этот вот сельский рынок. Здесь вот калина-малина, фермерский магазин. Там аптека, Бирсити. Ну вот, такой хорошенький рынок у них здесь. Ну вот я зашла вовнутрь. Видите, овощная лавка. Смотрите, какое изобилие всего. Полно. Видите, какая красота. Вот цены. Вот такие вот у нас цены. Это на рынке. Этот рынок у нас, друзья мои, не дешевый. Вот видите, гранаты какие. 550 рублей. Смотрите. Вот так. Ну, а я пошла в семенной магазин. Я хочу кондитерка. Видите? Вот. Всего полно, ребята. Всего полно. Видите? Вот. Все полки. Все заставлено. Колбасный отдел. Вот так сейчас вам выборочно цены сниму. Вот так. Ребят, ну полно. Вот так вот сниму вам, полно всего. Просто. Это вот тоже отдел для кошек и собак, наверное. И вот я иду в свой любимый семенной отдел. Здесь вот овощи. Здрасте. Здравствуйте. И иду я в свой любимый семенной отдел. Вот так вот сейчас визуально вам покажу. Посмотрите, у них уже здесь. Видите? Пожалуйста. И пеларгония уже здесь. И чего только у них здесь нет. Видите, друзья? Вот так. Такой вот у них, это не у меня. Это вот у Максика с Людочкой. Видите, у них здесь вот, пожалуйста. Вот так. Земли сколько, все возможные. Грунты. Вот такой вот в таком вот у меня почвогрунте оказался вот это вот чудо-юдо, какой-то червяк. А здесь, видите, вот сколько. Вот такие цены. А я буду сейчас петуньки вот всевозможные, семена. Все, конечно, по-простому. Ну, уютненько. И все есть. Все есть. Вот они, грунтики, видите? Всякие разные. А масляное сердце минусинское есть? Есть. Есть? Ага, дайте мне, пожалуйста. Ну вот, друзья мои, сейчас я буду покупать масляное сердце минусинское. Ребят, ну вот посмотрите. Погода немножко успокоилась. Видите?
Моментально, вот, я вам показывала, какой тут был апокалипсис. И вот уже все чистенько, прекрасненько. Дорогие мои, ну что, я купила 4 сорта томатиков и купила торфогрунт. Вот здесь вот, ребят, кто живет на Радуге, пожалуйста, посетите семенной магазин. Классный семенной магазин. Вот все у них есть, ребят. Да, конечно, у них подороже, но как бы ничего, все равно купить можно. Ну, а я вот иду на остановку и отправляюсь до дома, до хаты. Ребят, я приехала на проспект Ленина. Вы посмотрите, повторюсь, 22 января. Вы можете себе представить? Посмотрите, кругом одни лужи. Видите? Вот так. От той погоды, которая была, когда я вышла от дочери, буйства снежной метели не осталось и следа. Посмотрите, как будто и ничего и не было. Вот, даже небо и то светлеет. Ну, а я жду свой автобус и еду домой. Друзья, я уже дома. Вот показываю вам свое приобретение. Томат Оля F1, это Дед. Я давно про него слышала, но он мне никогда ни разу не попадался. Вот, посоветовала мне продавец томат Минусинский, большая болотная, крупные. И минусинские могучее вымя. И минусинские, так, красное масляное сердце. Вот красное масляное сердце очень хорошее. Они у меня были, но я не взяла семена с них. А это вот такие вот еще минусинцы. Большая болотная у меня не было. И могучее вымя тоже. Ну так она хвалила их. И вот, друзья мои, я взяла вот такой торф. Вот к этому торфу нужно будет добавить обыкновенную землю. Вот тоже покупную. Ну, жирнозем я добавлю. Ну и, соответственно, перлит, вермикулит и так далее. Это вот для того, чтобы сеять. Вот 9 числа я начну, 9 февраля я начну сеять перцы. Вот так вот, видите? А это вот мои незнакомцы-пробники. Посмотрите, вот после того, как я пересадила их в новый грунт, вот они немножко стали подрастать. Вот такого плана. Это вот у меня балконное чудо. И вот, видите, маленькие вот всходики. Это вот у меня перчики. Тоже вот старые семена. Ну, посмотрим. Это вот у меня все эксперименты. Вот так. Такие у меня посадки. Друзья, ну вот на этом я заканчиваю свое сегодняшнее видео. Всем хорошего дня. Ну, а мои томатики все прибавляются и прибавляются, друзья мои. Вон там сколько всего, а мне все мало и мало. Ну, наверное, таких, как я, очень и очень много. Друзья мои, всем хорошего дня.